У нас быстрый центр, быстрые-быстрые фланги. Нам сказали установку, дали быстро проходить центр поля, быстро проходить центр поля и стараться создавать опасные моменты с центра, как забили первый-второй гол. Все быстро сделали, все правильно. Ну забивалось, я бы не сказал, что легко. Там, кинули аут, по-моему, я просто обыграл один в один, как должен играть нападающий и исполнил в угол. Все просто. С трибун кричали, передачу, передачу отдавали, и ты решил взять игру? Если так, честно, да? я не слышал даже трибун. <laughs> нам тренеры говорят в таких э, ситуациях один в один обыгрывать, влезать туда, зарабатывать пенальти или забивать голы. Я влез и забил. После этого стало уже спокойнее увереннее играть, когда повели в счете? Ну, шахтерам не всегда легко играть, но <laughs> гол, конечно, придал нам уверенности. Но я бы не сказал, что еще легче стало играть. Наоборот, тяжелее шахтер понесся туда. Нам наша защита хорошо на стандартах играла, вратарь хорошо играл и все нормально сложилось, слава богу. Ну мы старались играть без фолов, потому что потерять одного из игроков во время такой игры напряженной игры это очень опасно, могло повлиять на результат. Там отдали пас на, если я не ошибаюсь, девятого номера, его никто не держал, он получается начал двигаться вратарскую. Ну и я начал действовать, я выдвинулся к нему, ну, чтобы сократить угол обстрела и раскрылся. И так получилось, что он попал именно туда, куда я думал. Ну, команде сказали, что сейчас шахтер начнет валиться всеми силами в атаку, потому что они проигрывали, их этот результат не устраивал, и нас всех предупредили, что может быть такая ситуация, но мы оказались готовы, не пропустили, отлично отработали в защите и все выгрузили, все отлично сделали. В прошлом году по пенальти уступили Шахтеру, сегодня взяли реванш. Да, конечно, у нас была задача и прежде всего взять реванш у шахтера, потому что в прошлом году нам немножко не повезло, конечно, пенальти это лотерея. За год мы очень добавили тренера, нас чему-то новому научили. Может, новые игроки у нас появились, с нового сезона быстрый хороший и думаю за счет флангов, центров мы выиграли этот матч предупреждали ребят что игра знаем эту команду что как только мы включим скорости то соперник где-то будет не успевать то что есть у нас быстрые футболисты есть у нас футболисты которые могут быстро думать и принимать решения на футбольном поле и, может быть у нас не в каждой игре в этом чемпионате это получалось сделать в силу каких-то причин где-то может быть ребята то есть то о чем мы говорили э, недоценные или, или кого-то или там поля плохие погода кто-то себя не мог заставить перебороть э, но сегодня финал шахтер лучше раздражитель для них и я считаю что мы сегодня победили и по игре и по результату могли еще забивать да был момент возле наших ворот там где нас выручил вратарь. Но в целом, я думаю, что сегодня заслуженная победа. Я поздравляю ребят, они молодцы, они долго к этому шли, потому что в прошлом году они не были чемпионами, а в этом году как бы, им хотелось доказать, еще и так, что получилось, что именно шахтером в финале, что все-таки они сильнее, и что-то просто не получилось. А, скорее всего, просто пенальти, лотерея была не на их стороне. В прошлом году поэтому я их поздравляю э, так держать единственное надо надо порадоваться но они прекрасно знают что есть очень много на чем работать прибавлять потому что э, талант нужно подпитывать работой